Це Олександр Васильович Сенек Я як і мої попередники з 1962 року народження. Ми якраз ровесники нашої школи. Дуже приємно, що ви нас пам'ятаєте, запрошуєте. Всім вам великого значит, любові Божої Хай вас Господь береже, щоб ви наповнювали цією любов'ю серця тих дітей. У мене четверо з моїх п'яти дітей якраз є учнями першої школи. Нехай... Тому я бажаю вам згуртованості, щастя, здоров'я. Нехай вас береже Господь. Всього найкраще. Дякую вам за те, що слава дань. Просимо вас знову зробити колективне фото на згадку.

У руках, чом спинився ти, школярику, серце в грудях наче птах, як складав ти в ранець зошити, як чекав щасливих днів, щоб ти зліз перетривожити, перший дзвоник продзвонив. Ось таким шкільним дзвоником, 8 жовтня 1962 року, були покликані у далеку шкільну дорогу перші учні першої школи. А тримала в руках його маленька дівчинка-Люда. Людмила Васильівна, запрошуємо вас на сцену і просимо вас ще раз продзвоніти шкільним дзвоником для найперших першокласників першої школи. Ми знайшли учнів, які у далекому 1962 році були першокласниками першої школи. Просимо вас під звук шкільного дзвінка піднятись на цю сцену. 50 років тому незміливими програми вони переступили шкільний поріг. Зустрічайте перший клас 1962 року. Отож, запрошуємо на сцену випускників 1975 року разом з їхніми власними керівниками, а проваджає їх на сцену кращий клас школи 4Б. про новую школу, заброшим у вас до слова. В 1962 году мы э, были приведены в нашу школу родителями за руку, стояли с дермантиновыми в то время, портфелями полными книг, которые нам казались абсолютно ненужными в нашем детстве. Но за те э, годы, которые мы провели в школе, в школе, которую устроили наши родители, и мы как беспризорники летом, ходили вместе с родителями отрабатывать после работы на эту школу. Она строилась всем городом. Это мы хорошо запомнили. И это было по тем временам очень большое, красивое здание, которым она стоит и сейчас, трехэтажная школа в городе, где еще стояли одноэтажные домики, где только вот недавно убрали палатки, где улицы еще были не без покрытия, это был песок, в лучшем случае щебень. И мы в эту школу шли. И я помню прекрасно этот октябрьский день, когда мы зашли в новые классы, а мы перешли из одноэтажной школы, которая находилась на Горняков, новые классы, просторные, большие. И лучшие 8 лет своей учебы я провел там. Было все. Были и шутки между учениками, и были какие-то розыгрыши, не всегда, иногда, такие красивые, к учителям, за что мы просим огромное извинение. Были наказания, были поощрения. То мой жизненный опыт, первый трудовой я начал там, потому что я на школе написал какое-то название, меня заставили принести краску. А краску я попросил у отца. Отец сказал, нет, дорогой, иди заработай. Я в отдел жил, строй, ходил неделю на школу, на строительство поликлиники, зарабатывал эту краску. И весь класс потом ходил, он работал. Вот. Я это запомнил, этот опыт. Но самое главное, что мы вынесли с этой школы, те зерна, которые наши учителя, как заботливые агрономы, вкладывали в почву наших мозгов, они дали всходы. И благодаря этому у нас есть прекрасные выпускники, начиная от министров, руководителей столицы, Руководители комбината и прочее, но самый большой потенциал это рабочие, которые строили этот город, продолжают строить, работают на комбинате, работают на благо нашей страны. И самое главное, что мы вынесли заводы учебы, это любовь к своему городу, школе, стране. Какие бы перемены ни происходили, мы продолжаем любить свою страну, свой город, свою школу. И у меня, например. Самые большие выводы после учебы, после прожитой, так сказать, части жизни, это то, что если хочешь достичь высоких вершин, став перед собой трудные, высокие цели. И это мне вложили учителя, и этот росток зашел не сразу, он действительно зашел через несколько лет, прошло время. И сегодня наш класс благодарит первую боевую школу. В самую лучшую школу в городе в Украине, за то, что она помнит нас, пригласила сюда. И мы хотим подарить вот этот подарок, эти часы, как символ времени, чтобы эти часы отсчитывали самые счастливые моменты, секунды, часы, годы в жизни школы. Пускай она живет вечно, и ученики продолжают творить гордость Украины, быть гордостью нашей страны. Спасибо большое за все, что вы нас смотрели. А теперь мы запрошиваем на слово выпускников 1975 года. 75 -го года выпуска поздравляет свою родную школу с золотым юбилеем и желает ей всегда быть первой, всегда и во всем. Наш 8 А-класс с благодарностью вспоминает наши школьные годы. И сегодня мы хотим поблагодарить наших учителей-ветеранов, которые сидят вот в первых рядах с сединами, Спасибо вам, дорогие, спасибо вам, родные, за ваш приют. Мы благодарить наших классных руководителей, Рагулину Ирину Михайловну, которая с нами здесь, Санхоростов Анатолий Кириллович, который сидит в зале. Спасибо вам за садор, за тепло, за внимание, за требовательность и за терпение. За то, что ставили планку так высоко и верили в наши успехи, за то, что воспитали в нас чувство коллективизма и дружбы, и за то, что мы сейчас вот такие, которые почти не разлучались никогда э, со времен окончания школы, и сейчас мы большая дружная семья. И сегодня в этот красивый праздник мы хотим пожелать всем учителям, ученикам, выпускникам успехов, здоровья, удачи и счастья большого. сейчас на сцене в православном обществе, в церкви, именно Нестор Ледописис является тем, который является духовным покровителем именно образование. И вот мы попросили наших студентов, именно наших студентов, нашей, нашего духовного училища, семинарии, вот написать именно икону этого святого. И сейчас мы хотим с большим удовольствием передать это Наталье Анатольевне а в ее лице нашей родной школе чтобы, как уже это звучало, Бог сохранял школу, всех тех, кто в ней учится, преподает, чтобы все были здоровы и счастливы. С юбилей. Thank you. Школи, переможців і лауреатів Всевкраїнського злового судьоних виконавців, керівник Шевченко Петро Зімоклович, а компонятор Верхелесова Львов Михайлівна на сцені брати Шавлаї. Зустрічайте. Понятно, что Чіть, будь ласка, нам віднайти серед глядачів одного учня. Його улюбленим предметом у школі була математика. Тихий, сором'язливий. Він із захопленням перенав у світ цифр і формул і зачаровано слухав свого вчителя. Пройшов час, і цей учень, якому ми зараз розшукуємо, сам став викладачем, захистив дисертацію та із повагою, шаною згадує своїх учителів. Шановний Петре Івановичу! Кто из учителей плынул на Вашу же тему долю? Я, наверное, скажу, что... Наверное, сложнее ответить, кто не повлиял на мою жизнь. Потому что <с <с школа — это тот базис, который, наверное, каждого из нас, прежде всего, сделал тем, кем мы стали. То есть школа делает из нас людей. Ну, кого с большой буквы, кого просто людей, но самом деле что школа это действительно та основа, откуда мы стартуем в жизнь. И в принципе, когда я смотрю на этот зал, думаю, ну, не очень-то и большой зал, но думаю, что количество выпускников, прошедших через первую школу, наверное, в десятки раз больше. И можно представить, сколько людей, сколько хороших людей вышло из этой школы, как сильно повлияла эта школа на их будущую жизнь. Я думаю, что как каждый из нас благодарен этой школе, потому что эта школа и эти учителя сделали нас тем, кем мы стали. Огромное вам спасибо. А еще нам стало ведомо, что в зале есть выкладач Полтавского технического университета имени Кондратюка Мария Ульянец, найперша медалистка нашей школы. Скажіть, чи зберігається у вас ваша перша золота медаль? Зберігається моя медаль, і були дуже в нас вчителі, дуже хороші. Старішко, директор школи, Валентина Петрівна, математику, Кирилович фізкультуру культуру Ольга Олега Миколаївна передава. Дуже знання нам дали. Вчителька математики, географії, владень. І взагалі, вчителі були, а да. <плес> ну, особливо старішко, на воєнному положенні були. І <плес> Прийшла <плес> в школу, моя перша <плес> оцінка була одиниця. Старый, что вызвал учитель по немецкому языку, говорит, что-то такое, ну давайте пятерники, а все пять немецкие единицы. так все В общем, тоже благодарно. да. Я из нашего класса, высшую эстетику, по-моему, 4 четыре человека получилось. Сейчас Нина у Шакула в Англии працю, Дуже велика вдячність нас, вашим вчителям. В 62-му році ми були в 10-му класі, класі. Садили кла садили Липам 50 років, які в школі досадили. Дуже багато привітання сьогодні розвитала на адресу школи. А ще сьогодні ми отримали листа від випускника школи, який нині проживає у Німеччині. Він нині доктор філософських наук Денис Макаров. Дозвольте нам його зачитати. Дорога школа, шановні вчителі, з відстані років все частіше хочеться повернутися в ті куточки дитинства, де я вперше зрозумів важливість навчання для знаходження свого місця в житті. Будучи дитиною підлітком, досить важко усвідомити необхідність самого процесу отримання знань. Лише з роками і досвідом приходить розуміння того, що навчання це є велика праця. В якийсь момент я усвідомив, що я дійсно люблю вчитися і навчати. З того моменту це стало моєю професією, моїм покликанням і в певному сенсі моїм життям. Зараз я науковець і керівник дослідницької групи в Левнізівському інституті міста Дрезден, який є одним із провідних науково-дослідницьких установ Європи. Моя група займається фізикою магнетизму, що вимагає неабиякої підготовки і спроможності орієнтуватися в умовах динамічного розвитку цієї галузі науки. Ці якості я вперше здобув саме тут, в школі номер 1 міста Комсомольська. Я безмежно вдячний школі та її талановитому вчительському колективу за отримані міцні знання і за те, що сформували мою свідомість і допомогли знайти моє покликання. Шановна школа, щиро вітаю тебе із ювілеєм. Бажаю великих здійснень твоїм вихованцям і успішної та плідної роботи вчителям. Щиро твій Денис Макаров. існування перша школа дала поділку в життя не тільки тисячам молодих людей. Вона зростила, випликала прекрасних учителів, майстрів своєї праці. Ми з великою пошаною згадуємо молодих і красивих перших вчителів школи. Ось вони в перших рядах, як звикли бути все своє життя. Дорогі наші колеги, прийміть на знак вдячності і поваги наші, щ... наші щирі вітання.